за приношение и передаст Слово Божие. 사랑의 하나님, 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Любящий Бог, будь на этом месте только силой Святого Духа. 오늘도 말씀을 통해 그리스도 예수가 발견되는 시간 되도록 인도해 주옵소서. Благослови и веди, чтобы через сегодняшнее слово мы узнали о том, что Иисус есть Христос. 성경 주신 이유, 말씀 주신 이유가 보여지게 하옵소서. Благослови, чтобы мы видели причину, для чего Ты даешь нам Библию и Слово Божие. 하나님께 우리의 중심 담아 예물 Мы 드렸습니다. приносим Тебя от наших сердец приношения. 기뻐 받아주시며 우리 귀한 성도님들의 인생을 축복해 주옵소서. Прими их с радостью и дай нам, драгоценным верующим, ответ. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 6장 46절에서 49절 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 6 глава, 46 по 49 стихи. Это Новый Завет, у меня страница 70. Евангелие от Луки, 6 глава, 46 по 49 стихи. 네, 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. 누가복음 6장 46에서 49절. Евангелие от Луки 6, 46, 49. Вместе читаем. 함께 봅니다. 너희는 나를 불러 주여 주여 하면서도 어찌하여 내가 말하는 것을 행하지 아니하느냐. 내게 나와 내 말을 듣고 행하는 자마다 누구와 같은 것을 너희에게 보이리라. 집을 짓되 깊이 파고 주추를 반석 위에 놓은 사람과 같으니 큰 물이 나서 탕류가 그 집에 부딪히되 잘 지었기 때문에 능히 요동하지 못하게 하였거니와 듣고 행하지 아니하는 자는 주추 없이 흙 위에 집 지은 사람과 같으니 탕류가 부딪힘에 집이 곧 무너져 파괴됨이 심하니라 하시니라. 아멘. 창세기 3장에 보니까 아담과 하와가 선악과를 따먹는 원죄를 짓게 됩니다. Бытие 3 главе описывается событие, когда Адам и Ева согрешили и грехопали. Это и есть первородный грех. 그런데 이 아담과 하와를 속여서 선악과를 따먹게 한 존재가 누구냐? 그게 바로 사단입니다. Но кто заставил так, что сделать, чтобы Адам и Ева согрешили? Это сатана. 이 사단에게 속아서 아담과 하와가 원죄를 짓게 된 것이고요. Адам и Ева были обмануты сатаной и согрешили, то есть это и есть первородный грех. 그 결과로 하나님을 떠나게 된 겁니다. И из-за этого греха была разрушена связь между Богом и человеком. 자, 여러분들 집에서 아이들 다 키워 보셨죠? У вас же у всех есть дети? 마르크는 아직 안 키워봤지. Да, кроме Марка. 근데 한국 부모님들은요 이런 특징이 있어요. У южнокорейских родителей есть особенность. 아이가 뭔가를 잘못하잖아요. Например, если ребенок совершил неправильный поступок, 그럼 물어봐요. и тогда спрашивают, 몇 대 맞아야 될 것 같아? сколько ты хочешь получить ударов или какое ты хочешь наказание. 그럼 애들이 고민합니다. 몇 대 맞아야 되지? И тогда дети думают, думают, сколько же мне сказать, я должен получить, ударов, да? 세 대요. Говорит, 3. 그래, 그럼 손 대. И говорят, тогда выставь руки. 그래서 이제 나무로 이제 손을 딱딱딱 세 대 때리는 겁니다. Да, и вот у них есть такие прутики, они прутиками бьют детей по рукам 3 раза. 그러니까 잘못했으니까 벌 받으면서 다시는 이런 잘못하지 마라고 가르치는 거죠. То есть и родители говорят, раз ты провинился, вот мы тебя наказываем, и больше не совершай такой поступок. 그러니까 그 잘못에 대해서 엄마나 아빠가 생각할 때 요거는 매로 한 3대 때리면 되겠다. 그걸 이렇게 생각하신 거죠, 부모님이. Но родители думают, что вот таким образом, наказав детей, этого будет достаточно. То есть они бьют их реально. 그런데 희한하게도 하나님은요. 아담과 하와가 원죄를 지은 이 창세기 3장의 문제가 일어나자마자 아담과 하와에게 요구하신 게 하나 있습니다. Но, как ни странно, Бог, после того, как совершилось событие Бытия 3 главы, есть то, что Он просто требует от Адама и Евы. 물론 여자들에게는 해산의 고통을 더하셨어요. Конечно, женщинам дал наказание, да, в беременности будут рождать боли детей. 그래서 여러분들 아기 갖고 아이 낳을 때 배 엄청 아프셨잖아요. И поэтому, когда женщины рожают, вы знаете, какие-то боли. 그 하와 때문입니다. Это все из-за Евы. 남자들 맨날 열심히 일해야지만 먹고 살 수 있잖아요. А мужчинам дал наказание, да, усердно надо работать, чтобы жить, было на что жить. 그 아담 때문입니다. Это из Адама.
근데 그거는 어떤 하나님이 이제 우리에게 벌로서 고통을 더하신 것이고 하나님이 우리에게 요구하신 게 있어요. Конечно, Бог дал Адаму и Еве наказание за то, что они согрешены, но есть то, что Он от них еще и требовал. 마치 아까 부모님이 아이에게 너 이거 맞아야 돼 라고 말씀하신 것처럼. Подобно тому, как родители спрашивают у детей, сколько ты хочешь получить ударов. 그때 하나님이 하신 말씀이 뭐냐? 여자의 후손을 내가 너희에게 보내줄 거야. 이렇게 И 말씀하십니다. вот после того, как Адам и Ева грехопали, Бог говорит, дам тебе семя женщины. 아니 하나님의 말씀을 어긴 죄를 범한 거라면 오늘부터 말씀 똑바로 잘 지켜 이렇게 말씀하셔야 되잖아요. Если, например, Адам и Ева согрешили, тогда Бог бы мог сказать, да, с сегодняшнего дня теперь следуйте за Словом Божьим. 오늘부터 착하게 살아 이렇게 말씀하셔야 되잖아요. Наверное, бы сказал, сегодня живите доброй жизнью, порядочной. 내가 시키는 거 다 해 이렇게 말씀하셔야 되잖아요. Наверное, бы сказал Бог, делайте все, что я вам говорю. 근데 하나님은 그렇게 말씀하시지 않고 내가 너희들을 위해서 여자의 후손을 보내줄게 이렇게 말씀하십니다. Но Бог, Он сказал иначе, да, я пошлю ради вас семя жены, женщины. 그 말은 뭘 의미하냐면 하나님이 보실 때 인생 이 세 가지의 문제의 해답은 이거밖에 없다는 거예요. Почему Бог так поступил? Потому что, на Его взгляд, вот эти вот корневые проблемы нельзя решить, кроме как Бытие 3:15. 하나님은 이렇게 우리에게 말씀이라는 걸 주십니다. То есть Бог, Он верующему человеку дает вот такое слово. 하나님이 선악과를 따먹지 마라는 말씀을 주신 이래로 두 번째 주신 말씀이 바로 여자의 후손이에요. То есть первое обетование Бог дал, не вкусите от дерева добра и зла, а второй завет это Бытие 3:15, семя женщин, жены. 여기에서 우리가 한 가지 아주 중요한 사실을 알 수 있어요. И здесь мы должны знать один очень важный момент. 하나님이 우리에게 말씀 주시는 이유는 그리스도 예수를 바라보라는 거 이거구나라는 걸 우리가 알 수 있습니다. То есть мы должны знать о том, что Бог дает нам слово, и причина этого в том, чтобы мы взирали на Иисуса, который есть Христос. 그래서 여러분들 하나님이 저 노아에게 이런 말씀 주셨어요. И Бог, Он дал слово Ною. 너는 방주를 지어라. И говорит Бог ему, Ною, построй ковчег. 창세기 6장 14절에 너와 너의 가족을 위해서 방주를 지어라 이렇게 말씀하십니다. Бытие 6:14 говорится, построй ковчег ради себя и своей семьи. 이 방주가 누굽니까? Ну, что олицетворяет этот ковчег? 들어가기만 하면 사는 이 방주가 누굽니까? То есть, что это за ковчег, который только войдя, все будут жить? 들어가기만 하면 이 사단의 권세로부터 해방되어지는 이 이름이 누굽니까? Что это за ковчег, перед которым склоняется сатана? 들어가기만 하면 죄악으로부터 해방되어지고 하나님 만나는 그 이름이 누굽니까? Что это за имя, которое дает спасение от первородного греха и дает нам путь ко встрече с Богом? 그리스도죠. Это Христос. 그러니까 이건 단순히 배 만들어라는 이야기가 아닙니다. То есть вот этот ковчег означает не просто сам ковчег, строение ковчега. 온 세상에 홍수가 왔어요. То есть пришел всемирный потоп. 성경에 보니까 모든 사람이 다 죽었대요. В Библии говорится, что все погибли. 전 지구를 덮는 홍수가 왔는데 거기서 우리가 어떻게 살아남습니까? То есть, представляете, пришел всемирный потоп. И кто же может в этом потопе спастись? 절대로 빠져나올 수 없는 멸망으로부터 우리를 구원해 주신 거예요, 하나님이. То есть Господь, Он дал нам спасение от погибели через ковчег. 방주를 통해서. Через ковчег. 그래서 이 방주는 누구를 의미하냐? 그리스도를 의미하는 거예요. Поэтому вот этот ковчег и олицетворяет собой Иисуса Христа. 그러니까 하나님은 말씀 주실 때마다 그 말씀이 결국은 그리스도를 바라보게 만드시는 거예요. Каждый раз, когда Бог дает слово верующему человеку, это слово означает то, что человек должен взирать на Христа. 이스라엘 백성들이 저 애굽에 노예되어 있을 때 하나님이 모세에게 말씀을 주십니다. Когда израильский народ находился в плену Египта, Господь Моисею дает слово. 너희는 희생 제사를 드려라. Принесите вы жертву. 출애굽기 3장 18절에 나옵니다. Исход 3:18. 희생 제사는 뭘 의미합니까? Что это за жертва? 이 동물을요. 칼로 각을 이렇게 다 잘라내 가지고 피를 쫙 흘리게 만듭니다. Вот эта жертва, она
выполняют с таким обрядом, разрезают животное полностью и спускают кровь до конца. 그 다음에 그 동물을 단 위에다 올려놓고 불태워요. И после этого ставят вот это убитое животное на жертвенник и сжигает на костре. 그걸 희생제사라고 하거든요. Вот это и есть жертвоприношение. 그럼 왜 동물을 그렇게 잔인하게 죽였을까요? Почему же так жестоко убивали в то время животных? 십자가에서 창에 찔리시고 채찍에 맞으시고 못이 박히신 예수를 기억하라는 거예요. То есть это означает то, чтобы мы помнили Иисуса Христа, который был жестоко распят на кресте, то есть его били, уничижали и распяли. 그 다음에 이 동물이 모든 피를 다 쏟았습니다. И вот это животное, оно полностью вообще пролило все до капли своей крови. 십자가 위에서 우리를 위해서 보혈을 흘리신 그리스도 예수를 기억하라는 겁니다. Это означает то, что мы должны помнить Иисуса Христа, который пролил до последней капли крови на кресте ее. 그리고 이 동물을 완전히 불태웠어요. И после этого вот это животное сжигали на костре. 그러니까 주님께서 우리를 위해서 생명 주시고 우리를 위해서 모든 것을 다 버리신 걸 기억하라는 겁니다. Мы должны помнить о том, что Господь, Он дал нам истинную жизнь и оставил, бросил все ради нас. 그 어떤 사람들은요, 예수를 모르는 사람들은 이렇게 얘기해요. Те, которые не знают Иисуса, говорят: 야, 뭔 하나님은 맨날 동물을 잡아 죽이고 뭐 피를 흘리고 태우고 이거 너무 이상하지 않냐? 이렇게 И 이야기해요. многие говорят, почему же на протяжении всей Библии описывается вот это жертвоприношение, да? Животное вот так жестоко убивает, проливает кровь и сжигает на костре. Это очень странно. 근데 하나님이 희생제사를 요구하신 이유는 뭐냐? 우리를 위해 십자가에서 돌아가셔서 우리를 위한 구원을 이루신 그리스도 예수를 바라보라고 이 말씀 주신 거예요. Но на самом деле вот это вот жертвоприношение Бог дает нам с тем посылом, чтобы мы взирали на Христа, который умер за нас, пролил свою кровь и дал нам спасение. 주님의 십자가가 아니고서는 이 창세기 3장의 근본 문제를 해결할 방법이 없으니까. Почему? Потому что если не смерть Иисуса, нельзя решить проблемы Бытие 3:15. 아무리 착하게 Бытие 3 глава. 아무리 착하게 살고 아무리 돈을 열심히 벌어도 사단의 권세, 죄악의 문제, 하나님 떠난 이 인생의 근본 문제는 해결되지 않습니다. Как бы человек ни жил богато и достатки, не достиг какого-либо Олимпа в этом мире, нельзя решить проблемы с сатаной, грехом и то, что человек ушел от Бога. 하나님은 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이다 말씀하십니다. В Библии говорится, что зачнет дева 이사야서 7장 14절. и родит сына. Исайя 7:14. 마태복음 1장 21절. Матфея 1:21. 7장 14절에 보니까 임마누엘이라고 그 이름을 지어라 이렇게 말씀하셔요. Исайя 7:14 говорится: «Сидев во чреве зачнет и родит сына, и нарекут ему имя Иммануил». 마태복음 1장 21절엔 그 이름을 예수라고 지어라 이렇게 말씀하세요. Матфея 1:21 говорится: «И назовут его Иисус». 임마누엘은 하나님이 우리와 함께 하신다는 뜻입니다. Иммануил означает то, что Бог вместе с нами. 예수는 우리를 죄악에서 건지실 분이라는 뜻을 갖고 있습니다. Иисус означает спаситель. 즉 예수 그리스도가 이 땅에 죄 없는 몸으로 오셔서 하나님 만나는 길을 여시고 우리의 죄악을 끝내시겠다는 겁니다. Иисус пришел на эту землю во плоти без греха. Он вместе с нами, и Он разрешил проблему с сатаной. 이 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이란 이 말씀 주신 이유가 뭡니까? В чем причина того, что Бог дает слово о том, что зачнет дева? 그리스도 바라보라는 거예요. Для того, чтобы верующий человек взирал на Христа. 하나님이 아브라함을 부르실 때 가나안 땅을 약속하십니다. Господь призывает Авраама и дает ему обетование о земле ханаанской. 이 가나안 땅을 바라보고 가나안 땅으로 들어가라 이렇게 말씀하십니다. Бытие 12:1-3 говорится о том, что Авраам должен был смотреть на землю ханаанскую и идти к ней. 그 사람들은 예수 잘 믿지 않는 사람들은 뭐라고 말하냐면 이스라엘 백성들이 어찌저찌 하다 보니까 가나안 땅을 차지했다 이렇게 말합니다. Неверующие люди говорят, как бы ни было по истории, израильский народ шел и пришел в землю ханаанскую. 근데 성경은 하나님께서 이 가나안 땅을 이스라엘에게 주셨다라고 말씀하세요. Но в Библии говорится, что Господь уже дал землю ханаанскую израильскому народу. 그럼 왜 하나님은 가나안 땅으로 가라고 아브라함에게 말씀을 Но 주셨을까요? почему же Бог, Он говорит Аврааму, да, дает повеление, иди в землю ханаанскую. 이 가나안 땅이 예수 그리스도가 이 땅에 오실 땅이기 때문에 그렇습니다. Да потому что эта земля ханаанская, это то место, где куда должен был прийти
Иисус Христос. 그러니까 이 가나안 땅으로 가라는 말은 그리스도만 바라보라는 거예요. Земля хананская означает то, что народ израильский верующий должен взирать только на Бога, на Христа. 앞으로 이 땅에 오셔서 이 근본적 문제에서부터 우리를 구원하사 하나님의 자녀 삼으실 그 예수 그리스도만 바라보라고 말씀 주시는 겁니다. Бог дает нам слово для того, чтобы мы взирали на Иисуса Христа, который дает нам спасение от Бытия 3 главы. 광야를 가는 동안 성막을 지으라고 말씀하십니다. Пока израильский народ шел по пустыне, Бог сказал им: постройте скинию, ковчег. 가나안 땅에 들어가니까 하나님이 성전 지으라고 Но 말씀하십니다. когда израильский народ пришел в землю хананскую, Господь говорит: постройте там уже храм. 예수님의 십자가 이후에는 하나님이 교회 세우라 말씀하십니다. И после того события Нового Завета, когда пришел Иисус Христос, Бог говорит: постройте церковь. 하나님 이 성막을 왜 지으라고 하셨을까요? Зачем же Бог говорит: постройте скинию? 제가 예전에 한번 성막의 구조 여러분들에게 말씀드린 적이 있죠. А раньше я же вам рассказывала о том, как строилась вот эта скиния, да? 이 성막이 이렇게 있는데 성막은요 문이 하나밖에 없어요. Вот это вот скиния, и дверь в нее только одна. 왜 문이 하나일까요? Почему дверь только одна? 하나님을 만나는 길은 예수 그리스도 한 분밖에 없기 때문에. Потому что есть единственный путь ко встрече с Богом, только Христос. 여기 보니까 손을 씻는 곳이 있어요. Там есть умывальник. 물로 손을 씻는 곳이 Там есть 있어요. умывальник, место, где моют руки, омывают руки. 성경에 보니까 물과 성령으로 거듭나지 않고는 하나님 나라에 들어갈 수 없다 В 이렇게 되어 Библии 있습니다. сказано: если не родишься от воды и духа, не войдешь в Царство Небесное. 그리스도를 통해서 죄를 씻는 겁니다. То есть через Иисуса мы омываемся от всякого греха. 그리스도를 통해서 죄를 씻으면 하나님이 계시는 성소라는 곳에 이르게 됩니다. И после того, как мы омываемся от всякого греха, мы входим во святое святых, где пребывает Господь Бог. 근데 이 성소는요, 이렇게 두 군데로 나눠져 있어요. Но вот это святое святых разделяется на две половины. 커튼이 이 장소를 두 개로 나눕니다. И вот эта вот завеса, она разделяет вот это святое святых на две половины. 이 가장 안쪽은요, 하나님이 임재해 계시는 장소예요. Значит, первое наверху место, это где пребывает Бог, Господь Бог, обитает Господь Бог. 그러니까 하나님이 계신 그 장소를 커튼으로 막아놓은 거예요. То есть вот это то место, где пребывает Бог, было закрыто вот этой завесой. 죄를 가진 인간이 하나님을 보면은요, 바로 죽어버립니다. 즉사합니다. Почему? Потому что грешный человек, если увидит живого Бога, он сразу умрет. 죄는 하나님이 가장 싫어하시는 것이거든요. Потому что самое неугодное Богу – это грех. 그 죄와 하나님은 함께 할 수 없어요. То есть Бог и грех, они несовместимы. 그래서 하나님이 계신 이 공간을 커튼으로 막아놓은 겁니다. Поэтому во святое святых была вот эта завеса, которая разделяла человека от Бога. 근데 예수님이 십자가에서 죽으실 때 성전의 커튼이 위에서 아래로 쫙 찢겨졌다 이렇게 돼 Но в 있습니다. Библии сказано, после того, как Иисус был распят на кресте и умер, завеса в храме разорвалась на двое, сверху до низу. 이게 사라진 거예요. То есть вот эта завеса, она исчезла. 그러니까 разорвалась. 누구든지 하나님 만날 수 있게 된 겁니다. То есть и теперь, благодаря тому, что нету этой завесы, каждый человек может встретиться с Богом. 그러니까 이 성막에 있는 모든 것이 누구를 말해요? 그리스도. То есть вот эта вот скиния, кого олицетворяет? Иисуса. 그리고 이 성전은 성막하고 구조가 똑같습니다. То есть если посмотреть, скиния и ковчег, они одинакового размера, строения. 즉 성막하고 성전을 지으라고 말씀하신 이유는 이 땅에 오셔서 우리를 구원하실 그리스도 예수를 바라보라는 겁니다. То есть вот это вот, почему Бог дал нам скинию, почему Бог дал нам ковчег, для того, чтобы мы взирали на Иисуса, который придет на эту землю. 그래서 하나님은 이스라엘에게 성막을 지어라, 성전을 지어라 명령하셨어요. 말씀을 И 주셨어요. поэтому Бог дал слово израильскому народу и даже повеление, чтобы они построили ковчег и скинию. 즉 하나님이 성경을 통해서 우리에게 말씀 주신 이유는 그리스도 예수를 바라보라는 것입니다. То есть вся Библия описывается о Иисусе Христе, и Бог дает нам это слово для того, чтобы мы взирали на Христа. 그 여러분 오늘 말씀의 제목을 한번 보세요. 여러분 주보에 있는 제목 Сегодня, 있죠. если посмотреть, вот это в программе есть тема, 제목을 한 목소리로 같이 и 읽어볼까요? все вместе прочитаем тему. Те, кто 말씀을 слышит 듣고 слово 행하는 и делает его. 그리고 여러분 말씀을 듣고 행한다. 그 말의 의미가 뭘까요? То есть в чем смысл того, что те, кто слышит слово и делают его? 저는 옛날에 이런 것만 생각했어요. Раньше я думал, 거짓말하지 마.
하나님 성경에 말씀하셨거든요. То есть в Библии сказано, да, не обманывай. 그럼 이제 엄마한테 거짓말하고 나면 Да. 나 거짓말했어 어떡해? 막 이런 생각하고. Да. И когда обманывал родителей, да, думал, мама обманула, что делать? 도둑질 하지 마! 하나님 이렇게 В 말씀하셨거든요. Библии же сказано, не воруй. 근데 가끔 엄마 지갑에서 돈 좀 꺼냈거든요. Да, но иногда я брал деньги у мамы в кошельке незаметно, 과자 사 먹고 싶었어. чтобы купить себе сладости, 아이스크림 먹고 싶었어. чтобы купить мороженое. 아니 하루는요 제가 이제 돼지 저금통에서 동전을 꺼낸 거예요. Однажды я из копилки, вот свинюшки, да, взял деньги, монеты, 그리고 그걸로 아이스크림을 사서 먹었어요. и купил на них мороженое и поел. 근데 제가 이걸 막 먹고 있는데 지나가시는 할아버지 한 분이 그걸 보신 거예요. И вот я когда кушал мороженое, проходил один дедушка и увидел это. 그랬더니 야 너 그 무슨 돈으로 사 먹었어? 이러시는 거예요. И спросил, откуда у тебя деньги на мороженое? 그래서 제가 돼지 저금통에서 꺼냈는데요? 그랬어요. И я сказал, я взял из копилки. 근데 그 할아버지가 그걸 우리 아빠한테 말한 거예요. И вот этот дедушка сказал про это родителям. 그래가지고 이제 저녁에 밥상에 앉아가지고 아빠랑 같이 밥 먹고 있는데 갑자기 아빠가 아들 아이스크림 뭔 돈으로 먹었어? И вот когда мы сидели за ужином, и отец говорит, сын, ну-ка скажи, на какие деньги ты купил мороженое? 그래서 아무 말도 안 하고 있다가 자꾸 물어보시니까 돼지 저금통에서 꺼냈어요. 그랬어요. Вот я некоторое время молчала, папа настаивал, и я сказал, я взял из копилки. 그래서 얼마 꺼냈어? 이러시는 거예요. И отец говорит, а сколько ты взял? 그래서 500원 꺼냈어요. 그랬어요. Я сказала, 500 вон. 그래 5대만 맞자. Да, поэтому 5 ударов получишь по рукам. 다시는 돈 꺼내지 마! 그래서 5대 И 때리시더라고요. говорит, больше не бери деньги из копилки. 그러니까 저는 항상 말씀을 듣고 말씀을 행한다. 이거를 항상 뭘로 생각했냐? 그런 거 생각한 거예요. 거짓말하지 마, 도둑질하지 마 이런 거. То есть вот это слово, вот этот смысл, тот, кто слышит слово и делает его, да, для меня было только в одном. Не воруй, не кради. 하지만 물론 그런 것도 굉장히 중요한 하나님의 말씀입니다. Конечно, это тоже очень важное слово Божие. 우리는 일평생 살아가면서 이 성경에서 말씀하시는 말씀들을요 잘 지켜 행해야 돼요. На самом деле мы должны исполнять Слово Божие, которое написано в Библии. 그런데 그것 때문에 가장 중요한 그리스도를 바라보는 것을 놓친다? 그거는요 굉장히 큰 손해입니다. Но если человек основывается только на букве закона, исполнять Слово Божие и при этом упускает Христа, это для него большой минус. 성경은 계속해서 우리가 오직 그리스도 예수를 바라보기를 원하십니다. Потому что вся Библия и желание Бога заключается в том, чтобы мы взирали только на Христа. 그것만 우리를 인생의 근본적 문제에서 해결할 능력이 되기 때문에. Потому что только Христос и Его сила дают нам свободу от корневых проблем. 나를 구원하시고 나를 살리신 그리스도 예수가 딱 보여진다. 그러면은요, 우리 인생에 한 가지 변화가 생겨요. Когда мы видим в нашей жизни Христа, который спас меня, в нашей жизни будут происходить изменения. 하나님이 우리 인생을 견고하게 만드십니다. Тогда Бог сделает нашу жизнь твердой и непоколебимой. 인생 살아가다 보면 많은 문제, 많은 위기 오잖아요, 여러분. Когда мы живем в этом мире, к нам приходят различные проблемы и опасности. 오늘 읽은 성경 본문에 보면은 탕류가 부딪힌다 이런 말씀이 있잖아요. Сегодня в Библии, да, описывается о том, что придет волна. 여러분 홍수가 올 것을 예상하는 사람이 있습니까? Если тот, кто может предположить о том, что будет наводнение, 막 지진이 나고 화산이 폭발하고 홍수가 나고 이런 인생의 위기는요 예상이 안 돼. то есть никто не может предположить, когда случится вот такая, скажем так, глобальная проблема. Это взрыв, это катаклизмы, это наводнение. 어느 날 갑자기 여러분들 인생에 막 들이닥친단 В 말이에요. один из дней вот это все просто накрывает, как вот это шторм, как буря. 원치 않는 사고가 벌어지기도 하고 Например, события нехорошие, 막 질병의 문제가 오기도 하고 когда человеку приходят различные болезни, 갑자기 경제적인 위기가 막 오기도 하고 да, у кого-то приходит крах в финансовом плане. 예상도 안 되는데 해결도 안 돼. То есть человек это не мог даже предположить, но и это невозможно и решить.
그래서 많은 사람들은 인생의 위기에서 막 흔들흔들 하다가 넘어지고 자빠지고 깨지는 겁니다. То есть именно поэтому люди перед лицом опасности и проблем колебаются, падают, и все приходит к разрушению. 그런데 하나님의 말씀 안에서 우리를 구원하신 그리스도 예수를 바라볼 수 있다. 우리는요, 넉넉히 이기고 승리할 수 있습니다. Но если мы даже, несмотря на такие сложные обстоятельства, будем взирать на Иисуса Христа и держаться за Слово Божие, тогда мы сможем преодолеть вот эти трудности. 여러분, 복음을 알지 못하는 사람들의 소망은 뭘까요? Как вы думаете, в чем заключается надежда или желание неверующего человека? 구원과 천국을 모르는 사람들의 소망은요, 돈입니다. То есть для неверующего человека, который не знает о том, что есть спасение и Царство Небесное, цель только одна – деньги. 구원과 천국을 모르는 사람들의 소망은요, 건강입니다. То есть те, кто не знает о Царстве Небесном и о спасении, для них деньги первое, и второе – это здоровье. 구원과 천국을 모르는 사람들의 유일한 소망은요, 성공하는 겁니다. То есть и третье желание неверующих – это успех. 그래서요, 이 사람들이 위기 만나서 돈과 건강과 성공을 잃어버린다. 그럼 인생의 모든 것 잃어버리는 것과 똑같아요. То есть и когда вот эти неверующие люди, они перед лицом опасности теряют деньги, здоровье и приходят к краху, они теряют все. 그런데 우리가 복음을 갖고 그리스도 안에서 구원과 천국을 소망으로 갖고 있다면 어떻게 되겠습니까? Но мы, которые имеем надежду на Царство Небесное, которые имеем надежду на Иисуса Христа, что будет с нами? 이 모든 것 다 잃어버려도 낙심하지 않습니다. Да, даже если мы потеряем вот это все, да, мы не будем разочаровываться. 왜요? 우리는 구원받았고 천국을 소유한 하나님의 자녀들이기 때문에. Почему? Потому что мы получили спасение, и мы есть дети Божии. 이것이 우리를 위기 가운데에서 견디는 힘이 돼요. То есть вот это вот и есть та сила, которая дает нам возможность преодолеть сложные ситуации. 그래서 여러분들 말씀을 통하여 날마다 그리스도 예수를 바라보는 것은 하나님이 성도들에게 가장 원하시는 것입니다. Поэтому Бог желает для нас, верующих, только одно, чтобы мы каждый раз через Слово Божие взирали только на Бога, на Христа. Иоанна 5:39. 그래서 요한복음 5장 39절에 이렇게 Там 말씀하십니다. говорится, 하나님은 모든 사람이 구원을 얻으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. Бог желает, чтобы каждый человек получил спасение и познал истину. 죄송합니다. 이 성경이 내게 대해서 증언하였고 이 성경을 너희가 구원 얻기 위해서 상고하거니와 이 성경이 나에 대해서 증언하는 것이니라. Да. 죄송합니다. Иоанна 5:39 говорится о том, чтобы, что каждый человек хочет, Бог желает, чтобы человек получил спасение, и о всем гласит Библия, а Библия гласит обо мне. 그래서 디모데전서 2장 4절에 모든 사람이 구원을 얻으며 진리에 이르기를 원하시느니라. 1 Тимофея 2:4 говорится, и Бог желает, чтобы каждый человек получил спасение и познал истину. 성경은 예수와 구원에 대해서 쓰여져 있고 하나님은 모든 사람이 이 성경의 말씀을 통하여 구원의 진리에 이르기를 원하신다는 겁니다. Вся Библия описывается о Иисусе Христе, и желание Бога в том, чтобы через Иисуса Христа человек получил спасение. 자, 말씀을 듣고 행한다는 말은 그리스도 예수를 바라보고 믿음으로 붙잡는 것, 그것입니다. Вот это те, кто слышит Слово и делает его, означает, что человек слышит Слово Божие и держится этого Слова с заветом, верою. 어떤 상황에서도 흔들리지 마시고 그리스도만을 붙잡는 우리 귀한 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы в каких ни было обстоятельствах вы не колебались и держались только за Христом. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 우리에게 생명의 말씀 주심 감사합니다. Благодарим за то, что Ты даешь нам слово жизни. 그리스도 예수만을 바라보는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы взирали только на Иисуса Христа. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 제가 축도해야 되죠. 축도하겠습니다. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 오직 그리스도 예수를 바라보기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает взирать только на Иисуса, который есть Христос, 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, местами
местами работы потомками, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘.